русский язык, Николай Гоголь. С русским языком можно творить чудеса, Константин Паустовский. Пускай живу я в грусти и тоске, тянусь к спиртным напиткам и закускам, я думаю на русском языке, я говорю на языке на русском. Величие родного языка я впитывал от самой колыбели, зовут меня по-русски облака, по-русски напевают мне метели. Пройдя огонь и ледники веков, пусть где-то говорят на алеутском, пусть на планете сотни языков, я горд, что говорю на русском. Я чувствую, что крепок мой язык, что ярок он, красив и откровенен. Он издает души надрывный крик, как кровь течет из рассеченной вены. Овладевают мудрость им, покой, туманы, колдовство тысячелетий. Мне ветер напевает над рекой, что русский, как родник на белом свете. Летят напевы ветра над страной, что пережить все смуты, передряги, тебе поможет твой язык родной и искренние строки на бумаге. Я воспротивлюсь, я упрусь, как бык, я изведу космополитов кляксы, не уничтожить русский вам язык, не втиснуть в эсперанто англосаксы. Переживает добрый мой старик, на Русь идет глобальная атака, могучий русский выживет язык, пусть это знает каждая собака. Огненно живем. Не ждут меня тюльпаны Амстердама, не ждет меня великий Нотр-Дам. До смерти я буду, привязан буду, мама, к созвездиям предков, их земным крестам. Чужие мне голландские тюльпаны, не по душе мне кактус и левкой, моя родня, печальные туманы и сосны над серебряной окой. Пускай живут красиво скандинавы, выпячивают груди США, а я люблю калужские дубравы, к березам белым тянется душа. Чужая мне экзотика Америк, вдали от сердца Ява и Бали, а в самом сердце материнский берег, измученный реформами земли. Меня не ждут в Нью-Йорке, на Мальорке, не соблазнит слащавый куршавель, меня обнимет на родном пригорке неистовая русская метель. И закружу я с нею в диком танце, и вспыхну я поэзией огнем. Завидуйте, французы и германцы, как мы в России огненно живем. Пускай поют испанские гитары и манят в Барселону и Мадрид. Я остаюсь, где взрывы и пожары, где сердце плачет, а душа горит.